сейчас я туда добавлю компоненты масел фирмы. 3 капли возьму мед перечный, 2 капельки масла лимона. По-хорошему взять бы куркумы, масло куркумы, но у меня здесь его с собой не оказалось. У меня есть копайба, я добавлю вместо куркумы копайбу. Масло, наша любимая смесь унгар, все это аккуратненько перемешиваем. И сейчас я это масло топленое, оно уже у меня остывшее здесь, я его добавлю. Вот, перемешаем. Вот это еще история, нужно хорошенечко все перемешать. Благодаря этому, наверное, мы очень быстро выздоравливаем, то есть 2-3 дня и мерси. Как таблетки.